Простите, почему вы плачете? Что не так? Я устал. Вы устали? Почему? Расскажите. Почему вы плачете? Я работаю с утра до ночи. Моя жена больна, приходится изматывать детей, таская их за собой. Подойдите ко мне, я вам кое-что дам. Пойдем, дружок. Возьмите, это вам. Вы серьезно? Конечно, я серьезно. Еще вот возьмите. Боже мой.